Телефонов часто используется игра, называется она «Самая быстрая рука на Диком Западе». Тут нужно, на Диком Ютубе, тут нужно успеть попасть в кнопки. И у меня уже сейчас прогорит стул от того, что я уже полчаса не могу попасть в эту гребаную кнопку. У меня есть доли секунд. Ребята, сколько самое максимально вы мучили таким образом телефон? ФРП, я напомню, зло. Давай, последнюю попытку тебе даю и буду тебя разбирать. Включил, господи, чуваки, я без вас бы этого бы точно не сделал. Ты включаться собираешься или нет? Слава богу.